Всем привет! С вами я, Антон Больших. Хочется сказать и мастерская Антоха Гараж, но нет, теперь я вещаю из несколько иной локации в совершенно другом конце земного шара. Возможно, в связи с моим местоположением, а может быть просто что-то ткнул, YouTube начал предлагать мне ролики, связанные с тематикой, которой я интересуюсь, но иностранных авторов, можно так сказать, моих западных коллег. Мне бросился в глаза один интересный ролик, который связан с Suzuki Burgman 400 2024 года выпуска. Он основан на одной всего лишь фотографии из интернета, и там что-то рассказывают про какие-то его плюсы. В общем, сухая техническая теория и ничего особенного. Я начал немного углубляться в тему, мне тема показалась интересной. Ну, что там нового-то как бы сделали? У нас все-таки свежие Бургманы в Россию доезжают с некоторой задержкой, я бы сказал, с достаточно большой. Я немного покопался в вопросе, нашел еще пару роликов, тоже не особо информативных, и решил сам снять свои некоторые рассуждения по поводу этой модели скутера и вообще, что нового ожидать и когда это все появится в России в доступе. Я нашел, когда гуглил, один ресурс, который утверждает, что официальная цена на Burgman 2024 года, новый в России, будет около 670 что ли тысяч рублей. Я совершенно не понял, этот ресурс был на английском языке, и по какому такому принципу они эту цифру рассчитали, мне непонятно. Куда более достоверный источник сказал, что в США этот скутер будет стоить что-то в районе $8,500. 8,5 тысяч долларов это как бы, ну, на секундочку, достаточно приличные деньги для нового Sky. И интересно, что же все-таки он из себя представляет. Я начал разбираться, присматриваться, смотреть технические характеристики, сравнивать. И понял, что в общем и целом, кроме, может быть, каких-то цветовых гамм, этот Burgman ничем не отличается от предыдущих годов. И то, что как-то особенно рекламирует 2024, это не что иное, как просто маркетинг. Вы знаете, я начал нормально вести YouTube только в марте 2023 года. К сожалению, раньше у меня до этого не доходили руки, хотя в этой теме я очень-очень много лет. В 2017 году компания Suzuki представила новый Burgman 400. Теперь уже нет модели Skyway, теперь она называется Burgman для всех рынков. У старых скутеров модель для внутрияпонского рынка, она еще шла с бесключевым доступом, называлась Skyway, а все экспортные модели назывались Burgman. Так вот, компания Suzuki от этого ушла. И начиная с 2017 года они начали производить так называемый новый кузов. И вот за 2023 год к нам такой новый кузов, к сожалению, приехал только один на обслуживание. Он приехал прямиком из Японии с маленьким пробегом. Я очень хотел на него снять для вас обзор, но к большому-большому сожалению, это было в апреле. И когда он приехал, мой товарищ забрал его из транспортной компании, а владелец очень сильно не хотел ждать, пока я в Хорватии безуспешно пытался получить американскую визу. Поэтому мои коллеги сделали на нем ТО без моего присутствия и, собственно, отдали скутер клиенту. Так я и не оказался с ним в одном помещении, чтобы отснять для вас свое какое-то мнение о нем. Так вот, если в двух словах, то технически это тот же самый Skyway K7, K9, как хотите, так и называйте. Напомню, что это поколение, о котором я говорю, K7, оно начало производиться с конца 2006 года, а в 2009 году там, в общем-то, было, по сути, одно глобальное изменение. Это на скутер был установлен ABS. Кстати, если кто-то присматривается к покупке, и если вам предлагают вдруг скутер 2009, 10, 11, 12 года без ABS, то знайте, что это просто обман. На самом деле перед вами скутер конца 6, 7 или 8 года. Потому что начиная с 9, с K9, все скутеры оснащались системой ABS в обязательном порядке. Это один из самых таких главных маркеров
по которому можно определить реальный год выпуска. Что касается Бургмана, начиная с 2017 года. Там абсолютно те же самые колеса, тормозная система, двигатель и, в общем-то, основные элементы все точно такие же. Такая же трансмиссия, каких-то глобальных изменений в ней нет. В общем, если грубо сказать, то технически это тот же самый скутер 2007 года. То есть спустя 10 лет они выпустили обновление без каких-либо значимых изменений, только с другим дизайном. Ничего не напоминает? Лично мне напоминает 650-ку. В 2002 году вышла 650-ка, а в 2013 году вышла точно такая же обновленная 650-ка, в которой, по сути, кроме дизайна и более китайского пластика, нету ничего особо нового. Да, есть там пара технических инноваций, но их не так, чтобы много, чтобы называть этот скутер другим. Зато это было поводом очень хорошо поднять на него цену, какую-нибудь лампочку эко там прорекламировать. Это маркетинг в чистом виде. Причем маркетинг бывает разным. Я вообще считаю маркетинг очень полезной наукой. Это наука, которая помогает действительно определить, чего на самом деле хочет потребитель. Потребитель чаще всего сам не знает, чего он хочет. И если начать его спрашивать, то получается полная ерунда. На самом деле проверить, что он хочет, можно только не спрашивая его об этом напрямую. Но есть и маркетинг, когда в другой обертке тебе продают то же самое, просто с целью сэкономить на разработке чего-то нового. Я считаю этот маркетинг вот таким. То есть, по сути, Бургман 400 2017 года и Бургман 424, судя по всему, это одно и то же. А вместе со старым кузовом это одно и то же технически. Но надо отметить, что в 2017 году у него полностью изменился дизайн. И скутер стал, как бы это сказать, несколько меньше визуально. У меня есть один очень хороший знакомый, которого я все подбиваю начать вести YouTube. У него уже много лет профильный сервис по Silverwing, а также он занимается Honda Goldwing. У него там есть коллега, который вообще очень много лет в теме. В общем, они все большие фанаты голды. Так вот, когда появилась голда в новом кузове, году в 19-м, если не ошибаюсь, он сказал мне такую вещь. Лично просто в моем понимании голда в новом кузове это хотя бы стало похоже на мотоцикл, в отличие от старой. Он сказал, что все фанаты голды расстроились, и Honda вместо того, чтобы сделать голду еще больше и роскошнее, превратила ее в пан-Европу. То есть эти люди, они другие, им нравятся другие мотоциклы. Так вот, и здесь проводится очень хорошая аналогия, потому что в сравнении с К7, К9 Skyway здесь произошло то же самое. То есть до этого первые поколения Skyway были меньше, чем следующие, то есть Skyway становился больше, комфортнее, удобнее, прикольнее. И в какой-то момент они все это свернули и сделали его, из большого и удобного таким маленьким и неинтересным. На нем стало неудобно сидеть, на нем ухудшилась ветрозащита и, в общем-то, уменьшилось все. Насколько я знаю, также уменьшился багажник под сиденьем довольно сильно. В общем, на мой взгляд, лично в моем видении макси-скутера, к которому мы привыкли, одни сплошные минусы. Цена, естественно, увеличилась. Как же, он свежее, новее. Что произошло с тем скутером, который в апреле приехал из Японии? Человек приехал его забирать, посмотрел на этот скутер. То есть мы сразу прямо из транспортной компании забрали его к себе, сделали на нем ТО, там обслужили, там пробег был 13 тысяч, он был в хорошем очень состоянии, прям в отличном. Так вот, он посмотрел на этот скутер, посидел на нем, также посмотрел на предыдущую модель, у нас там стояла пара каких-то К9, там 9-10 годов, и он попросил посидеть также на более старом. После чего он очень сильно расстроился, даже еще не выезжая никуда, сказал, что надо было брать старый кузов. Вот примерно такие эмоции возникают у большинства владельцев нового кузова Бургмана 400, начиная с 2017 года, которые сравнивают его со старым.
Поэтому я вас призываю, если вы хотите приобрести себе подобный скутер, присмотритесь, может быть, старый для вас все-таки больше подойдет, а может быть и нет. Как минимум, я рекомендую найти место, где стоят оба, и просто посидеть на них в сравнении. На самом деле на рынке идет общая тенденция к некоторому уменьшению размера. Я уж не знаю, с чем она связана. Может быть, кто-то связывает это с практичностью и удобством перемещения в пробках. Может быть, кто-то связывает это с экономией на производстве. Может быть, с чем-то еще. Ну, лично я, как старовер, от этой тенденции, прямо скажем, не в восторге. Только вот моя любимая гантель пока еще остается в тех самых габаритах. Буду очень рад услышать ваше мнение по поводу этого нового кузова Skyway. Также комментарии по поводу нового формата. Как вам нравится, не нравится. Я, вероятно, теперь буду выходить на связь из разных локаций и говорить на разные темы. Также интересно, если вы напишите о вопросах, которые вас интересуют и на которые стоит ответить. А с вами сегодня был я, Антон Больших. И вы очень сильно поддержите меня, если будете писать комментарии, ставить лайки и нажимать на колокольчик, чтобы первыми узнавать о новых интересных видео. Я напоминаю вам, что я создал свои курсы по самостоятельному обслуживанию Suzuki Skyway Burgman 400 и 650, а также BMW C650 GT. Мои контакты есть по ссылочке на мой сайт в описании или в закрепленном комментарии. Там же вы можете ознакомиться с моими продуктами, которые уже доступны. Что-то доступно по предзаписи, что-то уже вышло в свет, в зависимости от того, когда вы смотрите это видео. В общем, буду рад нести в массы полезную информацию, чтобы вы могли обслуживать свою технику качественнее и дешевле. Всем пока!